Привет! Вы на канале Жуки, меня зовут Аси, и сегодня вместе с вами я хочу послушать трек Мияги и Эндшпиль Фая. Вы его очень много раз просили послушать на стриме, но перед прослушиванием не забудьте подписаться на канал, если вы здесь впервые, и поставить лайк под этим видео, если оно вам понравится, конечно. Поехали! Освобожденный Джанго, дым был Дардан Бланка, панта палана по головам. Банда, я мучу фою, качаю дурю, клубы дыма манфую, все свое тебе даю. Ловим свет под новый день, любим взрослых и детей. Само собой бардак везде, ты наших трогать не смей. У руля бля корабля, аппетитная башка, сочный саунд растворится, как небесная пыльца. Лесук, тут я крут, так что дофига, в этих стилях ты найдешь и меня, и себя. По погоде пусть дожди, братуха, выдуй, обожди. Я собрал себя сам и пру по верному пути. Это музыка моя, нас не втопили ни рубля. Самый сок, как конопля, очевидная она. Я буду делать этот звук, несмотря ни на что. Годы говорят, лети, а я с ними заодно. Солнце подари, фая, фая нам. Солнце подарит нам фая. Солнце подари, фая, фая нам. Солнце подари нам фая. Солнце подари, фая, фая нам. Солнце подари. Я очень люблю вот такие вот какие-то позитивные песни от Мияги и Энди. Ну, блин, они сразу поднимают настроение. Неважно, ты был в плохом настроении или в хорошем, оно все равно у тебя станет еще лучше. Вот реально, очень круто. За время на битах огрубели голоса. Минимум доброго слова, забоба и чудеса. По пырому достану свой невидимый посыл. Грязлым и злым этот мир не мил, ты меня не вини. Присели на карта, на районе суета. Вела дорога долго, за музами по пятам. Злые негры, стены реки, шакуры беги. Не свою беги от толпы. Музыка замануха меня завела к себе. Наверняка я на века, она за мной закрыла двери. Мама, я на куражи. Феерия в душе, но пешеходы на ножи. Сажали время просто жить. Мама, вали музыку небес. Нам дыры накачать, на пасами зажечь вас. Мама, вали музыку небес. Нам дыры накачать, на пасами зажечь вас. Солнце подари, фая, фая нам. Круто очень. Слушайте, ну теперь я 100% знаю, какую музыку мне включать, когда у меня плохое настроение, потому что она действительно ее сразу, его точнее настроение, сразу же повышает, хочется двигаться и не останавливаться. Очень крутой трек. Не знаю, почему я его не послушала раньше,
Надо было это сделать раньше, как я его упустила, потому что он нереально крутой. Он заряжает как-то сразу позитивом, таким хорошим настроением. Хочется идти и что-то делать сразу хорошее. В общем, ребят, вы в комментариях напишите, как вам этот трек. И все тогда. Всем удачи и до новых встреч в новом ролике.